Вітаю всіх глядачів, хто з нами переглядав пряму трансляцію першої половини зустрічі між командами Запоріжжя та ІНФІС, чемпіонату Суперліга, фаворит спорт. Традиційно під час невеликої перерви у нас в студії розмова з цікавим гостем. Сьогодні ми поговоримо про заходи, які запроваджує Федерація баскетболу України для популяризації цього виду спорту серед молоді. А наш гість Олександр Лохманчук, це видатний баскетболіст, представник тренерського штабу Чоловічої національної збірної України. Вітаю вас. Добро де Дінь ми подивилися пряму трансляцію першої половини баскетбольної зустрічі. Зрозуміло, що будь-яка телевізійна трансляція це саме популяризація цього виду спорту, власне, баскетболу. І важливо, щоб глядач ходив саме в зал. Це дуже важливо, так як театр без зрителей теж не театр для кого. Дерації теж саме і спортполуча на точно такий же театр, і всі спортсміни виступають не только для себя для. Ну, вони виступають для зрителей. І когда в залах много зрителей, много болельщиков, намного приятнее играть, виступати в залі. А вы как игрок в Україні выступали за клуб Будівельник? Будівельник і Харьковський тіт. І немножко за «Азомаш». И э, были в, и в зарубежных клубах, да, да. И, и в Италии, э, Турция, э, Германия и Франция. Да. Вот есть отличие, как поддерживают французы своих игроков, или турки там, допустим, и как украинцы. Мы как-то сидим, ну да, давай-то. Есть, вот ближе, да, я думаю, сказать, мы ближе, наверное, к французам. Французы более так, можно сказать, ну, в чемпионате, когда я там играл, более холодно. Французы, турки, и итальянцы они ближе к себе. Турки более такие, тоже, ну, они эмоциональные, все, сбаламученные, и если команда выиграла, они тебя там поддерживаются только ты проиграл где-то, все, они могут с собой не разворачиваться, не смотреть в твою сторону, тоже все это быстро меняется. Мне больше всего нравится итальянцы. Проведя два года в Италии, все это, болельщики тебя поддерживают от и до. Проиграл ты, выиграл, всегда, всегда подходят, всегда поддерживают, всегда тебя поддерживают приготовить, что на следующий раз мы выиграем и будет все хорошо. Но а, я знаю, что есть история, когда зрители поддерживают не только игроков на площадке, но и игроков, которые пришли в качестве зрителя. Есть история в Ливеркузине: да? Вы три года не выходили, да, на игры, и зрители увидели вас, выходящие просто вот из входа. Да-да, была эта история, это было э, я уже играл на Украине, и у меня была травма, я поехал в Германию сделать операцию себе, и с товарищем в этот период уже после травмы, там, проходя реабилитацию, была игра в, в Ливеркузане. И я, как мне интересно, должен посмотреть старых друзей, увидеть там тренеров. Зашли мы в зал. Товарищ мой стоял чуть сзади меня, я первый заходил через тот же выход, самый, который я выходил, когда одевал форму этой команды. И увидели болельщики, там фан-группа такая, и она начала скандировать мое имя, мое, как мой ник или как ник, ник да. И в зал стал, повернулся, стал приветствовать практически стоя. Потому что мой товарищ говорит, я, я, честно говоря, не ожидал такого. Говорят, что ваша дочь даже с четырех месяцев уже присутствовала в качестве, в качестве зрительницы на баскетбольных матчах. Да, да, это был первый мальчик. год, Да, и в четырехмесячном возрасте, да, пока в Италии да, вот я играл, опять до травмы, все, она ходила на каждой игры с женой. И жена, заходя э, в зал, то есть она могла сразу, у нее могли забрать э, Настюшу. И та уже гуляла по рукам у всех болельщиков. И, так как еще, когда болельщики видели, как жена моя болеет за меня, за команду, они сказали, ты не отвлекайся, говорят, ты вот, болеешь, получаю удовольствие, говорят, а, за ребенка не переживай. Когда ребенок засыпал, там он в коляске лежал просто под этими фанами, под барабаны. И все, кто проходили, они удивлялись, как говорит, ребенок спит просто. А мы знаем про то, что, ну, там, допустим, дочь Аллы Пугачева, которая за кулисами выросла, стала Кристиной Арбакайте. Да? И можно еще привести массу примеров. По стопам пошли и артисты, и актеры, и певцы. А дочь пошла по вашим стопам? Она сейчас интересуется баскетболом? Ну, это не только мои, мои стопы были, это стопы были дедушек, бабушек, жены. То есть вся семья у нас была спортсменов. Да, дочь занималась баскетболом, все, но ну, на определенном этапе она сказала, говорит, не хочу дальше буду заниматься другим, больше в учебу и с, с баскетболом она прекратила. Сейчас у меня другой, второй ребенок мальчик, вот он больше уже фанатирует и те ведь летом, и он дома не дает покоя, все, разучивает, как это сделать, бегает с мячом, то есть надежды на на сына а, по опыту в других странах можно взять какую-то страну как вот людей все-таки взять и а, привлечь к баскетболу чтобы они занимались а, ну е украинское классное слово за уход это Тяжело вот в разных странах было, везде по-разному было. В Италии так во Франции тоже вроде бы собирали там свои команды, клуб именно клубы поддерживали, но ну, где-то и государство. В Турции вплоть до того, что брали, натурализировали Югославских боснийских тренеров. И переманивали ребят. Вот в одно время, когда я там играл, тоже такое было. За счет, может быть, этого они как-то подняли свой уровень и игроков, и тренеров тоже. Сейчас новое руководство у Федерации баскетбола. Да? да? Я понимаю, что проводятся акции во всех направлениях. То есть идет организация соревнований, идет какой-то маркетинг, работа с болельщиками. Что сейчас делается для того, чтобы все-таки взять и маленьких школьников привлечь к баскетболу? я со своей стороны стараюсь привлечь, провожу мастер-классы в школах, открытый урок баскетбола провожу, а федерация баскетбола начинает, наверное, может быть сказать, с малого старается дарить мячи. Когда уже есть мяч, уже ты знаешь, какой он вида и что им нужно делать, играть в футбол или в баскетбол. И площадки, вот у них стоит в стоит Федерации задача поставить больше тысячи площадок по Украине. Я думаю, это, это очень хорошо, и будет уже больше людей именно играть, и где будет им играть. Ну, я знаю, что а, буквально недавно Федерация Баскетбола, она а, а, сделала площадку в Киевском военном а, лицее «Багуна», да, по-моему? Да, совершенно верно. Это только начало, то что это, это начало реконструкции, видно, попало так на осень, на, уже на зимний период. Да, там поставили новые щиты, площадка еще не до конца она сделана, так как ее нужно там до конца еще довести, наверное, по, по времени не успевают ребята. Но это уже первый шаг, это очень хорошо. Очень приятно присутствовать на таких мероприятиях, особенно когда ребята именно хотят, горят желания, видно, что они хотят, им, им это надо. В залах в школьных есть же, да, баскетбольные щиты, и есть какая-то баскетбольная площадка, ну хотя бы такой какой-то прототип. Есть, есть. Во-первых, у нас же в, ш, в наших школах еще осталось от э, Советского Союза маленькие залы, маленькие, ну есть щиты. Где целые щиты, где еще поломанные есть. Ну, вот стараемся. Я со своей стороны стараюсь там помогать, чтобы щиты были соответствовали каким-то нормам, хотя бы минимальным, и тоже провожу уже эти... а, это, это в спортзалах, а на детских площадках что-то устанавливается? Ну пока вот планируется, это первая площадка на улице, которая была сделана в, угу. в лицее. В а есть какие-то планы вообще вот федерация говорит, что вот в новом 2016 да, году да. мы организуем еще там, допустим, сделаем там пять площадок вот в этом, этом и этом районах. До тысячи площадок планируется это сделать федерация? Вы говорили о том, что вы проводите мастер-классы, да? И да. я помню, что есть мастер-класс, вы проводили его в 130-й школе да. для детей. Вот вы, когда детям в глаза смотрите с баскетбольным мячом в спортзале, да, все это было, то есть за закрытое конечно. помещение, вы видите, что они интересуются. А, пришла звезда баскетбола, а, и проводится мастер-класс, и дети заинтересованы, или, ну, там, там... Не заинтересованы, ну, а Им интересно это очень, они... А, опять же, все равно дети, они хотят играть. Им больше это еще как игровой вид спорта, баскетбол. Очень, ситуация меняется очень быстро, интеллектуальная игра. И дети заинтересованы уже после окончания этих мастер-классов. Они говорят, приходите еще. То есть им, значит, им понравилась моя работа, раз они приглашают меня еще. А, как вы думаете, вот э, в следующем году тысячу, детских, э, тысячу, тысячу баскетбольных площадок, да? А сейчас проводятся мастер-классы, э, федерация э, баскетбола работает. Когда могут быть результаты, что да, и выросло поколение новое баскетболистов, и они заняли достойное место в чемпионатах Европы, Украины и мира? ну это долгий процесс. Это... Хотелось бы, конечно, чтобы он был очень быстрый, как по, по виновению палочки, но это будет очень долгий процесс. Это пока поколение, которое сейчас придет, захочет заниматься баскетболом, пока оно научится чему-то и пройдет дальше, я думаю, это лет, наверное, от 8 до 10. До 10, пройти. До 10 я лет. Я думаю, что да, пока, но пока этот ребенок, который сегодня пришел, допустим, если я начал заниматься в 6 лет, в 7 лет, и уже в 16 лет я попал. Баскетбол в профессиональную команду это прошло 11 лет почти. Uh -huh. А это правда, что в детском садике вы уже ходили в баскетбольную секцию? No, нет, это не секция, это была мой старший брат занимался баскетболом, uh -huh. и он как раньше старший помогает родителям, все родители на работе, он меня забирал с садика, приводил на тренировку, я сидел, пока он тренировался. И пойдя в первый класс, его тренер предложил мне заниматься баскетболом. И у тренера был сын такого же возраста, как мы одногодки были. То есть пока тренировка шла, у брата мы там где-то играли. И уже с первого класса пошло предложение поступило. И... Если бы не брат, была бы заинтересованность у вас в баскетболе? Вот была такая школьная секция, вы без брата бы все равно туда попали бы, как, как ни крути, потому что был тренер очень классный у вас. Может быть, потому что наш тренер раньше ходил, он по школам, помимо того, что я, видно, уже меня брат привел к этой, в эту секцию, я там был, а тренер до этого еще ходил по школам, собирал детей, вот, ну, это я родился в маленьком городе, жил, то есть он ходил по школам, собирал детей, там, по росту, старался вычислить и как-то определить, вырастить ребенок или нет. Но я попал так, что можно сказать, через брата. И сразу же после школы вы попали вот в киевский да, будивельник. Да, во время, во время школы еще, да, меня уже забрали в киевский будивельник. И сразу к взрослым, да? Есть взрослый состав, Конечно, получается да. так. И э, э, играли даже с Евгением Мурзиным. В команду мастеров попало не только с Евгением Мурзиным, там были еще и старшие, и, и Юрий Косенко, и Андрей Шаптала, Андрей Подковыров, Сильвестров. Вот весь тот будивельник, кроме Белостены, и Александра Волкова. Они а нет в, в команде, где есть более старшие уже и зрелые игроки, такой как дедовщины там или как, как, как это в армии, что я салага, я только пришел там со школьной скамьи, еще даже доучиваюсь, а они уже, ну вот, звезды. Ну, мое мнение, дедовщины не было, было какое-то, может быть, знаете, ну, кто-то кто может это назвать наверное, Дедовщиной, но было уважение к старшим. Во-первых, они уже опытные, все. и у меня до сих пор с ними хорошие отношения. Все, ну вот, когда встречаемся, то есть как-то видно, или я себя поставил, так в, в, придя в эту команду, или, может быть, я понравился ребятам, но все помогали мне, учили. Кто-то uh -huh. словом, кто-то делом, кто-то какими-то движениями, но школа даром не пропала. А, и еще немного про звезд. Вы сейчас а, работаете со сборной, да? Да, том, есть вот уже такое ощущение, что есть среди новых украинских звезд звезда, которая вот засияла на чемпионате Суперлига Фаворит Спорт. Ну еще такой нет. Еще есть там маленькие, может быть, искры, которые начинают, может быть, они разгорятся. Но пока еще такого начала чемпионата, да, еще я, я еще такого не вижу. Помню из искры возгорится пламя, да. пламя да. Ну, Может быть, там искры, там и будут звезды. И Хотелось бы видеть. Сегодня у нас две звезды, две светлых повести, да, как в песне пелось. Запорожье и Инфис. Кто для вас есть фаворитом в сегодняшней встрече? Мне кажется, что Запорожье все-таки. Дякую вам за интересовую и изместовную размову. Дякую, нагадаю, що у нас студії був Олександр Лохманчук. Це видатний баскетболіст, а також представник тренерського штабу, чоловічої національної збірної України. Удачі вам! А ми продовжимо пряму трансляцію матчу між клубами Запоріжжя та Інфіс. Попереду третій та четвертий тайми цього матчу. Вболівайте за красиву гру, вболівайте за баскетбол. Ми обов'язково зустрінемось.